Проехали город Тамбов. Закончилась память на камере. Сейчас все перекинул на телефон. Двигаемся дальше. Прошел снегопад сильный. Вот. Проехали половину от пути. Осталось 250. Вот. Получается, что мы проехали 250 за 6 часов. Дорога тяжелая, скользко, снег. Сейчас до Пензы будет вот только так. Полями, лесами и огородами. Помогли водителю на фуре. Остановился дорогу узнать у меня же. Я стоял там, отстаивался 45 минут по тахографу. Остановился спросить дорогу у меня в Тамбов, ему надо на выгрузку. Вот. Ну, так я ему объяснил на пальцах. По карте показал, куда чего надо. Вот, и прилип он на обочине. Стоял, посмотрел, ну, что он как бы без движения, предложил помощь по рации, спросил. Не отказался, вот, подъехал, чалку зацепили и вытянула я его на дорогу. Ну и все. И еще отстоялся, наверное, минут 30 и вот сейчас выехал. По такой дорожке идем. Такая дорожка будет до самой Пензы. Машин в целом немного, но время еще 11:30. Сейчас ночью тут вообще практически никого не будет. Поэтому будем предельно аккуратны. Разбитая, но местами такая будет здесь. В Пензу мы уже ездили когда-то, наверное, год назад, что ли. Нет, не год, года полтора, может быть. Так что все. Там уже были. Ладно, мчим дальше, пока ничего интересного. Спрашивал, кстати, у этого, кого утягивал, коллеги. Сказал, что в Саратове там по колено снега метет. Погодка не радует, в общем-то. Ладно, доедем. В Саратове, наверное, мы будем завтра к вечеру уже. Я надеюсь. Так что посмотрим, что там. Что у нас в Саратове.
Самое сложное во всей этой ситуации это напряжение на глаза, потому что вот ребята сейчас чистят все это, все колейки заметает снегом после них, и получается, что ехать по такой дороге намного лучше, чем после них, пока не раскатали. Хотя бы видно полосы. То, что после них просто какой-то беспорядок, даже не поймешь, куда ехать. Кирсановский муниципальный округ. Заезжаем. Потихонечку едем. 214 осталось нам по времени. 3 часа 10, приедем в 3 ночи. И получается на всю дорогу на 520 километров у нас уйдет около 9,5 часов. Метет с полей. Так в целом нормально едем. Остановочка у нас. Реверс, наверное, что там. Или ремонт, или авария, не знаю пока. Встречка едет. Это КДМ-ка. А, буксует в подъем, наверное. Ну все, потихоньку тянули. Будет стоять. Время 0:18. Пол первого ночи практически. На подъем ребята стоят там походу. Сейчас, может быть, если что, кому-то, может, поможем. Если сможем. Чем сможем, тем поможем. Реагентами подъем такой был хороший. Ну, от фуры поднялись.
40 постояли 20 минут. Едем дальше. Дорога каток. Температура 0. Идем колонной на расстоянии друг от друга. Просто каток. И асфальт глют галимый. Зерновоз пропускает. Видимо, быстро не едет. Сейчас мы Хорошей дороги. обойдем его тоже. Давай, удачки. Дождь идет. Дождик, дождик, дождик. О, двигаемся на аварийке опять. Что-то там случилось. Кто-то улетел на легковой, по-моему, что ли. Совсем дальше еще хуже и страшнее. А идете вы караваном, смотрите, наверное, станете. Есть возможность, становитесь на стоянке. Что-то на Пензу там прям Это спасибо. все плохо сказали. Осталось 154. Не знаю, дойдем, не дойдем сегодня. Заметает походу. Ладно, посмотрим, может быть, где-то встанем до утра спать. Посмотрим по ситуации. В принципе, нам бояться нечего. Буксовать мы не должны. Ленивец задерем, если что. Вот, веса у нас только не слишком много, наверное, тонны 2-3. Вот было бы побольше, было бы, конечно, поуверенней. Хотя бы 5 тонн бы давило бы на ведущую. И вообще бы красота была. Да, тут прям совсем плохо. Ладно, прорвемся. Прорвемся. Пензенская область. КТМ-ки обошли. Ну, дальше уже чуть-чуть едем. Так. Смотрим. Деревья все белые. Видимо, прям буквально до нас там снегопад был. Почистить.
БДМки сзади едут, мы их обходили вот минут 10 назад. Продвигаемся. Боюсь представить, что там в Саратове происходит. Заехали подзаправиться, сейчас 300 литров плеснем. 300 литров и поедем дальше. Заледенели. Ворота засыпано. Снегом номера тоже засыпало. Так сделаем сейчас, чтобы... Пойдем греться. Сейчас пока запишем, сколько заправили, сколько чего. В отчет. Так, пишем. Сегодня 12 у нас. 1-26. 300 литров. Пробег 243. 580 до полного. Вот у нас такие отчеты. Ну как отчеты? Самоконтроль. Вот. Кто сколько чего заправил. Каждая заправка пишется вот так. С последней заправочки проехали меньше 1000. 700 или 800 километров где-то. 10-го заправлялись позавчера, получается. Сегодня уже 12-е у нас сутки поменялись. Немножечко осталось нам, 96. Потихонечку двигаемся вперед. Еще часа полтора-два в худшем случае. Опа. Загрев наморозил, можно выключать его. Просто так. Гонять его не будем, потому что смысла нет. Сейчас часа через, не знаю, можно его утром запустить. Как раз на морозе перед выгрузкой, и нормально.
особо в будке там температура не падает, потому что на улице как бы не жарко. Нормально. Ну что я могу сказать в завершении? Мы доехали. Наконец-то. Это были 10,5 часов увлекательной дороги. Ладно, сейчас мы отдыхали 9,5 часов. Устала шея, устала спина. Заныли ноги уже. Но добрались. Сейчас пойдем регистрироваться сюда на въезд. Заедем, поставим на стоянку, станем. Ну вот, и потом уже пойдем пешком сдавать документы в офис. Выгрузка будет утром. Вот. Такие дела у нас получается. Сложная дорога. Очень сложная дорога. Но мы справились. Ладно, всем до завтра, всем пока.